Доброго дня, шановні колеги. Ми розпочинаємо нашу прес-конференцію, присвячену другій річниці визволення міста Торецька, ми його знаємо як Дзержин з Донецької області. Дозвольте представити вам учасників прес-конференції, це народний депутат від батьківщини Іван Крульков, начальник штабу опору Павло Потарецький, бійці 34-го батальйону батьківщини КБ Артурзако, Олександр Марков і ще у нас в залі є один боєць батальйону батьківщини Павло Шевченко. Ми розпочнемо прес-конференцію з виступу народного депутата Івана Коляка. Доброго дня, шановні колеги. Власне, я зроблю коротке, вступне слово, а далі надам можливість для того, щоб висловилися наші колеги, герої, котрі на східних кордонах України боронили нашу державу від російського окупанта. Це бійці. 34 го батальйону територіальної оборони, який називається Батьківщина. Цей батальйон вже є героїчним, він був в найбільш гарячих точках Донецької області. Це батальйон, який був створений з ініціативи Юлії Тимошенко, яка звернулася до українських громадян з тим, щоб вони добровольцями йшли захищати свою країну. І як результат створення руху опору було утворено кілька батальйонів, один із них це батальйон 34-й батальйон територіальної оборони, батальйон Батьківщина. Сьогоднішня наша зустріч, наша прес-конференція присвячена двохрічній славній події, коли ці хлопці, які тут сидять, і ті, які зараз знаходяться на навчаннях, які служать в батальйоні Батьківщина, є частини, яких вже, на жаль, немає з нами царство небесне, всім тим, хто загинув від рук російського окупанта, але мужньо захищав українську державу. Так от два роки тому цей батальйон брав участь у звільненні українського міста Торецьк. колишня назва цього міста Держинськ, яке було окуповане російськими військами, було окуповане найманцями і саме бійці. Батальйон Батьківщина приклалося до того, щоб це місто було звільнене і щоб знову на найвищій точці цього міста замайорів синьо-жовтий національний прапор України. У той же час я би хотів торкнутися кількох моментів, які, безумовно, нас, як народних депутатів, турбують, і ми, як фракція Батьківщина, яка опікується тим, щоб дійсно. Українське військо на належному рівні отримувало подяку від держави за ті героїчні дії, які зробили, варто зупинитися на кількох моментах. Перше, це те, що, на жаль, герої України, справжні герої, котрі зброєю в руках захищали територіальну цілісність і незалежність України, так і не є належним рівнем пошановані в українській державі. Тільки через те, що цей батальйон. Носить назву Батьківщина, до нього особливе на жаль ставлення в керівництва Міністерства оборони. Це я можу сказати сам, перебуваючи неодноразово в розташуванні цього батальйону і знаючи з перших вуст ситуацію, яка відбувається. Простий момент: два роки звільнення українського міста, але жоден із бійців. Батальйону батьківщина не отримав від держави жодної подяки чи нагороди за той героїчний вчинок, який вони зробили. У мене дуже просте запитання, а чи мають вони право на те, щоб отримати від держави визнання? Насправді, коли люди втрачають життя кожної секунди ризикують своїм здоров'ям, очевидно, що хоч таку мінімальну річ, можливо, вони цього ніколи не попросять, але я про це повинен говорити. Вони повинні були отримати від держави мінімальну вдячність за ті дії, які зроблені. Тому я хотів би, користуючись цією нагодою, в першу чергу звернутися сьогодні до Верховного головнокомандувача, до керівництва Міністерства оборони, щоб в цьому контексті була відновлена справедливість і ті герої, ті бійці, котрі захищали і звільняли українські міста, щоб вони були пошановані українською державою. Це один момент. Другий момент. Вже майже рік, як двоє бійців 34-го батальйону територіальної оборони Батьківщина знаходяться в СІЗО, їх арештували, їм не висунули жодним чином звинувачення, і вони без таких звинувачень просто значить, знаходяться в місцях тимчасового тримання. Я також хотів би в цьому контексті звернутися до військової прокуратури, щоб ми, як фракція Батьківщина, отримали відповідь. У зв'язку з чим Валерій Галецький і Максим Смирнов знаходяться в СІЗО, по яким звинуваченням їх обвинувачують, і чи їм пред'явлено офіційне звинувачення, як цього вимагає Кримінальна процесуальний кодекс. Якщо цього немає, тоді ми вимагаємо, щоб невинних Тих, хто захищав українську державу, не тримали за ґратами, щоб вони були звільні. Тим більше, що нам полюбляють час від часу розповідати про те, що вони збираються амністувати, влада збирається амністувати тих, хто був з того боку, хто стріляв якраз в наших хлопців. Так от перед тим, як займатися і говорити про такі амністії, ми хотіли зрозуміти відповіді на питання стосовно тих українців, українських бійців, котрі. З цього боку, з українського боку, захищали незалежність територіальних цілісність України. Я, мабуть, на цьому десь зупинюся, передам слово Павлу Патарецькому, який є командиром штабу руху опору, і, власне, це якраз людина, яка з перших днів ініціативи створення руху опору і заклику. Українців вступати в ряди добровольчих батальйонів, захищаючи незалежність, від перших днів був разом з нами і до цього часу опікується цими питаннями. Будь ласка, спасибо большое, Іванович. Иван Добрий день всім присутствующим. Я би хотів повернутися к событиям 14-го року, 21 липня в частності, значить на зарі. Ну то в 5-6 утра був дан приказ построїти дві колони. и выдвинуться 34-му батальону. В э, приказе звучало, что город уже практически освобожден, блокпосты чистые, заняты нашими, и можете спокойно выдвигаться, занимать позиции. Значит, э, ну, это было не совсем правда, потому что на блокпостах было большое скопление террористов, и наши ребята попали в засаду. Э, в этих боях были потери, командир роты погиб, э, погиб значит, также сержант э, нашего батальона, есть ранения, это дальше об этих боях уже расскажут, расскажут другие, то есть участники, непосредственные участники этих боев расскажут. Значит, я хотел бы обратить э, ваше внимание на такой факт. На годовщину освобождения города Дзержинска, Торецка, э, кроме заявленных подразделений, э, то есть десантники, 95-я бригада, 73-й учебный центр, национальная гвардия, значит, на празднование годовщины освобождения Дзержинска, первой годовщины был приглашен только командир, только, командование 34-го батальона. То есть есть у нас официальное обращение общественных организаций города Дзержинска, которые говорят, что освобождал город Дзержинск 34-й батальон Батьковщина. тот факт, что приглашали на празднование только командование 34-го батальона, может быть, другие командования других подразделений не смогли приехать, я сомневаюсь, представители могли его прислать, Говорит о том, что 34-й батальон принимал участие непосредственно и самое активное в освобождении этого города. Тем не менее, по документам в Генеральном штабе 34-й батальон Батьківщина отсутствует как подразделение, участвующее, участвующее <как> принимающее участие в освобождении этого данного населенного пункта. Вот, для, для восстановления справедливости мы обратились к депутатам фракции батькивщина благодаря которым всей фракции и лично Юлия Владимировна, 34-й батальон Маткипщина, 42-й батальон Рухопору и имели, име, имеет право быть. 34-й батальон Маткипщина, я вкратце расскажу, это один из самых боевых подразделений в Украине. Боевой путь от города Дзержинска до города Зайцева, до села Зайцева, которая сейчас на слуху. За все время нахождения 34-го батальона Батьковщина на передовой ни один из бойцов не отступил не на шаг, не уступил сантиметра украинской земли и продвигались только вперед. Потери, конечно, были, вечная слава погибшим, но из-за живых забывать нельзя. Поэтому огромное спасибо депутатам фракции Батьковчина, что откликнулись на нашу просьбу помочь в разрешении данной проблемы. Слава Украине! Я бы хотел передать слово Казбеку, позывной странник он расскажет в э, эпизоде э, боя на перекрестке, так называемая «Зеленая мида», на котором были потери. Кстати, Казбек – это первый, первый боец, который открыл огонь, э, только увидев врага. Благодаря ему многие бойцы, э, он спас жизнь реально многих бойцах ни одному. И до сегодняшнего дня, вот, кроме пошаны от народа, как звание народа, игрок Украины и так далее, то есть общественные организации, признали именно людьми, его заслуги, его добрости и чести, а государство ничего. Ни в ни порядка и так далее. Дякую, Павел Анатольевич. Доброго дня вам. На самом деле ну, хватает уважения народа Украины, потому что наша цель и задача это помочь его освобождению, его борьбе за свою независимость. Бог сказал, что по делам Он воздастся. Хотелось бы, чтобы этот принцип ну, приземлился на землю. Потому что мы честно прошли свой путь, нигде не запятнав. Бог. Мы понимаем, что сегодня на наших плечах честь и украинского народа, и честь народа Ичкерии. Нам по-мужски неудобно говорить о своих заслугах, о своих подвигах, что как сложилось ну, и к сожалению, сложилась такая ситуация, что кроме нас этого сказать ну, некому. Как происходил бой и что, что было, я не могу себя перебороть. Сегодня многие мужчины, которые находятся в составе украинской армии, всегда, ну, добробат, это тоже армия Украины, они знают, что такое штурмовать, они знают, что такое оборонять, что такое держать оборону, что такое находиться в окружении. Такова была тактика украинской армии. Мы все делаем одну работу, мы защищаем сегодня Украину. Кто стрелял первый, то, что делал, мы всего лишь выполнили приказ нашего командира покойного. Пусть Всевышний покоит его душу. В том бою мы потеряли командира, когда нам рассказывают, что командование такое или не такое. Я считаю, что нам повезло с нашими командирами и с нашим комбатом, который сегодня Камбрик. Это один из самых боевых офицеров в составе украинской армии. Человек, который вместе с нами с автоматом защищал наравне, никогда нас не использовал, а ну, ставил задачу четко и ясно. Ну, мы просто хотели бы, чтобы погибшие и раненые были почтены, чтобы, чтобы их не не знали, за что они потеряли своих кормильцев, чтобы дети, которые растут, чтобы они были примерами для них. тому просто пусть все произойдет. Дякую вам, слава Украине. И сейчас слово, что має Олександр Марков, бойць 34-го батальона батальйона. Мы говорим словом господа нашего братья, боевого побратима. В принципе он все сказал, но когда, если мы выходили со стороны Майорска мы должны были взять клещи. Этот город Торецк на данный момент, а на тот момент город Дзержинск. <звы> зашли... <звы> зашли и попали в окружение. Кто-то отдал приказ. Да, честно говоря, никто не может до сих пор понять, кто этот приказ отдавал со стороны ГШ. При том, при всем со, со стороны Майорска мы вышли без единой потери, были два раненых, ну, нанеся да, большой урон противнику. На тот момент мы уже знали, что командир Родри погиб и Фарид Ибрагим. Ну, просто хочется, чтобы все знали, не ради там, себя, а ради тех, кто погиб, ребят. Все, у меня нечего сказать, слава Украине. Yes, yes, yes. Я, у нашій спікері сьогодні ще проаналізують ставлене розроблення номета на широколанівському полігоні, який трапився 25 липня. Як відомо, в нас є до цієї трагедії один боєць 34-го батальйону загинув та 10 отримали поранення. Будь ласка, Павло Протерецький, начальник штабу «Розмогу». Вчера я был с рабочей поездки в расположении 57-й бригады. Значит, по счастливой случайности я не находился в момент подрыва миномета, но именно там, находился немного в другом месте. Хотя должен было по всей логике и по, всему всем указаниям находиться не так далеко от места трагедии. Я прибыл туда во второй половине дня, значит, видел этот миномет, у меня есть фотографии, значит, как он там разорван, кусочки осколков, именно не мины, а от ствола миномета находили даже в бронежилетах бойцов. Значит, это реальная трагедия, реальная трагедия погибшего, я знал лично, на втором клапане в Зайцеве встречались, боевой, боец был серьезным, никогда у него не было никаких случайностей, ни осечек, но, видимо, так было суждено, Господь забирает на небо лучше. Вот, и 11 раненых, один трехсотый, трехсотый – это тяжело раненый. Черкас, ранение в голову, все остальные легко и средней тяжести э, ранения. Вот. Что я хочу сказать по этому поводу. Значит, таких случаев э, сразу же я хочу отнести все сомнения и подозрения по поводу э, Многие там писали в интернете и пишут сейчас, что было двойное заряжание, то есть боец проморгал, засунули вторую мину, значит нет, этого не было. Двойного заряжания не было, была мина одна. Если было бы двойное заряжание, не дай бог, подорвалось две 120-мм мины в каждой э, вещество по 16 кг, то все эти 11, даже 12 были бы погибшими. Вот, взорвалась мина одна, взорвалась она в канале ствола, ствол разорвало пополам. Значит, я не буду говорить о качестве этого вооружения молот, значит, данного изделия. Скажу, приведу только два факта. Значит, что касаемо боеприпаса, это вообще, я думаю, что это отдельный разговор, но тем не менее, давайте я о нем проговорю. Значит, боеприпас 120 мм, который использовался для выстрела из изделия «Молот», значит, 1964 -го года был взрыватель. Сама мина 1974 -го года, пороха 1975 -го года, вот, ну, может быть наоборот, мина 1975, 74 1974. Это устаревшие уже виды боеприпасов, которые уже однозначно могут давать нестабильность. Надо пересмотреть все эти боеприпасы. У нас был случай год назад на Угородском, 34-м также батальоне. Значит, две мины работали из Василька, тоже есть видео подтверждение. Две мины застряли в канале ствола из-за того, что пороха были 1953 -го года, вышибные заряды. А сама мина была 37-го года, 82 мм. Слава Богу, не случилось трагического случая на тот момент, потому что командовал стрельбой майор Липский, на тот момент был командиром 34-го батальона. Он был реальный специалист, сам разминировал значит, эти стволы, эти мины достал. Поэтому трагического случая избежать удалось. Что касаемо изделия, значит, изделия сырые, по войскам на них идут нарекания. Я не буду говорить о технической стороне, о конструктиве именно самого ствола. Как мог ствол, ствол разорваться, должен ли был он раздуться и не должен был ли он разорваться. Я не специалист в этом вопросе, не эксперт, я не могу судить и, пожалуйста, на мои слова не опирайтесь. Я могу только свои мысли сказать в этом вопросе. Но разрыв ствола был очень серьезный. Значит, есть нарекания по предохранителям, как он там, Механизм двойного заряжания, то есть стоит предохранитель, вторая мина, канал ствола на выходе, значит, когда он открыт, засовывается мина, он закрывается. Мина выходит, он открывается. Значит, когда мина внутри ствола, предохранитель, значит, закрыт, вторую мину невозможно поставить. Значит, у данного изделия этот механизм иногда не срабатывает. Значит, есть еще широковатость по этому изделию по колесной паре, значит, по механизму поднятия ствола и так далее. Я считаю, что это изделие требует доработки проведения конкретных испытаний в каких-то конкретных испытательных подразделениях, с учетом всех лиц, кто ответственен за эти испытания, кто ответственен за поставку этих боеприпасов нестабильных войска, дабы, чтобы была подпись. И за эту подпись, если произошел подобный случай и не доказано нарушение правил техники безопасности, наказание должны нести те, конкретно те, кто изготовил, кто поставил и кто подписался за это. Что еще по этому поводу? Я считаю, что эта проблема глубокая на самом деле. Это касается, сегодня это коснулось одного изделия, одной мины завтра это коснется другого изделия, не дай бог, или что-то еще. Очень плохо, что последствия трагические. Этого можно избежать, то есть, есть проблема войска. Реально в 57-й бригаде, вот я говорю про 57-ю, потому что я знаю, о чем я говорю, то есть профессиональных артиллеристов практически нет. Нет кадрового подхода, то есть кадры, которые могли бы обеспечить и обучить личный состав подразделений в войсках отсутствуют. Я думаю, что это не только проблема 57-й, я думаю, что это проблема по всем войскам. То есть нет реально... Пацаны поприходили со всех уголков. Кто-то по контракту, кто-то мобилизованный, кого-то из-под палки, можно так сказать, пригнали. Шестая волна, слава богу, уже заканчивается, будут только контрактники. Они не то, что там не желают воевать, они желают воевать за страну, но они не умеют. И если им дали изделие и сказали, давай, взлет-посадка, в две секунды, значит, две недели там курс или месяц, прошло обучение, ты уже готов к бою, это не совсем правильно. В Советском Союзе, как бы мы его не ругали, к этому относились очень серьезно. И основной кадровый потенциал, находящийся в рядах украинской армии, это специалисты бывшего Советского Союза. Поэтому я считаю, что фахово, то есть по специальности, нужно подходить очень серьезно. Это не только по минометам, это по всем видам вооружения. Снайпинг и так далее. Почему-то снайперов у нас обучают частные лица, ну, то есть создаются какие-то структуры и так далее. Почему государство не может это обратить внимание? Конкретно курсы снайперов, минометчиков, артиллеристов и так далее, и так далее. медиками проблема в войсках, проблема со многими. То есть в войсках реальная проблема. И я считаю, что на это стоит обратить внимание. Не только, слава богу, журналисты, спасибо вам, что вы пришли. Возможно, что общественность обратит внимание на данную пресс-конференцию. Тут очень важно, чтобы депутаты и общественность то есть все вместе нужно поднять этот вопрос. Это, это реальный вопрос. Сегодня боеприпас 120 миллиметров, завтра придется работать с другим боеприпасом более серьезно. А он опять нестабильный, он опять советский, 60-х или 50-х годов, и последствия могут быть еще весьма ужасающие. А у нас война, ребята. Давайте к этому относиться посерьезнее. Спасибо.